Впервые в Украине наша область разработала порядок по уменьшению выбросов в атмосферу от предприятий в неблагоприятных метеоусловиях. Этот документ уже сегодня согласован региональным гидромедцентром и госпотребслужбой, это бывшая санстанция. В сентябре этот порядок мы презентуем и доведем всем основным предприятиям-загрязнителям, их у нас 25 в Днепропетровской области. И до конца 2017 года они должны будут разработать комплекс мероприятий по выполнению этого порядка. Что это за документ? Там предусмотрено три основных неблагоприятных режима. Это штиль, туман и снисходящий ветер. Вы все прекрасно видите, когда нет ветра, безветренная погода. Та же Приднепровская ТЭС, ее дым из труб, он оседает вдоль Днепра и образовывается определенная туча. Да, такая. Так вот, для того, чтобы влияние на жителей было уменьшено, разрабатывается вот такой документ, который будет обязательный к выполнению. С июля... Экологической электронной декларацией уже пользуется вся Украина. Постановление Кабинета министров было, приказ Минприроды уже юстирован. С июля вся Украина ею пользуется. Мы перевели подачу декларации об отходах в электронный вид. На сегодняшний день уже по всей Украине подано 60 деклараций, которые имеют юридическую силу. В Днепропетровской области зарегистрировано 15 деклараций. Еще 20 деклараций поданы, как заявки, находятся в работе. Буквально сегодня до конца дня они будут зарегистрированы. В Днепропетровской области самое большое количество деклараций по всей Украине, кто уже провел такую регистрацию. Декларация подается средствами электронной цифровой подписи. Не нужно никуда ездить, никакие бумажные документы сдавать не нужно. Это позволяет Предприятиям сократить время получения данной услуги до 15 минут буквально и полностью э, убирает абсолютно все коррупционные риски в данном вопросе. Э, точно так же хочу обратиться ко всем предприятиям, что мы призываем всех подавать экологическую декларацию в электронном виде через сайт e-eco.gov.ua. Не бойтесь ее подавать, потому что многие уже говорят о том, что почему мы должны быть первыми, но ну, кто-то должен это начать. Вот. Точно так же мы продолжаем внедрять инновации в разрешительных документах в экологической сфере в электронном виде. Уже с сентября в пилотном режиме будет доступен такой документ, как разрешение на обращение с отходами для крупных предприятий. Целевая аудитория этого разрешения 4000 предприятий, по Днепропетровской области и около 50 тысяч предприятий по всей Украине. С 2017 года уже будет, переведено, будет переведен в электронный вид разрешение на спецводопользование. И уверен в том, что максимально быстро это будет так же, как и с экологическими декларациями. На сегодняшний день в области в режим онлайн уже переведено 218 самых востребованных административных услуг по стратегии твердых бытовых отходов. В июле этого года областным советом была утверждена стратегия обращения с твердыми бытовыми отходами в рамках реализации областной комплексной экологической программы 2016-2025 годов. Реализация стратегии предусмотрена в течение ближайших 10 лет. Что такое стратегия? Стратегия – это рамочный организационный документ, который устанавливает единые правила Обращение с твердыми бытовыми отходами для всех объединенных территориальных громад и для всех населенных пунктов Днепропетровской области. Стратегия предполагает раздельный сбор мусора, оптимизация затрат при транспортировке до места складирования, обновление парка техники, а также извлечение ценных компонентов для вторичной переработки. Стратегия предусматривает разделение, условное разделение области на 6 зон. Таким образом, вместо 11 паспортизированных существующих полигонов ТБО и больше 400 незаконных свалок, мы с вами получим 6 региональных полигонов. При этом твердых бытовых отходов на эти полигоны будет вестись процентов на 30 меньше, потому что они будут поддаваться первичной сортировке еще на момент их сбора в населенном пункте. Итого, вместо 200 гектар официальных полигонов и где-то 400 гектар незаконных свалок, мы с вами получим около 120 гектар э, правильных полигонов, на которых будут э, использоваться самые современные технологии по утилизации. Э, также каждая объединенная громада э, будет иметь свою сортировочную станцию, и мы реализовываем такой подход, как нулевой тариф на вывоз мусора. Что это значит? Это значит, что э, на каждой территории будут определены места э, коммунальных мест сбора вторсырья, то есть пластиковая бутылка, полиэтилен и так далее, какой-то картон, бумага и житель, который будет сдавать по рыночным ценам вторичное сырье в эти пункты, он будет получать эту сумму в зачет по оплате услуг по вывозу своего мусора, соответственно. Если кто-то насобирал определенный объем и идя на работу сдал в правильное место которая будет являться легальным, он имеет возможность физически не платить за вывоз ТБО. Соответственно, вот это нулевой тариф на вывоз мусора. На реализацию этой стратегии необходимо порядка 120 миллионов гривен бюджетных средств. Все шесть полигонов предусматриваются как Коммунальные, областные, то есть частных полигонов мы там не рассматриваем. Итого 121 миллионов бюджетных средств, и также будут привлекаться деньги инвесторов на реализацию этих мероприятий по природозаповедному фонду. В Днепропетровской области впервые за очень долгое время создан заказник общегосударственного значения, который называется Межирича. Создание этого заказника начали еще 12 лет назад. Но реально все организационные мероприятия, согласования подачу документов на Киев, сопровождение этих документов. Это все было сделано в течение последнего года. В, июль, в конце июля этого года президент подписал соответствующий указ. Заказник расположен между реками Самара и между речкой Самара и речкой Волча в Павлоградском районе. Общая его площадь около 3000 гектар. По исследованиям ученых, Обитают на, этом, на этой территории 182 вида животных и 130 видов птиц. В заказнике расположено 356 видов растений, 19 из которых занесены в Красную книгу Украины. Территория охраняется законом. Также мы продолжаем работу над созданием Национального природного парка Арельский, который тоже будет носить статус общегосударственного. На прошлом отчете я говорил спасибо Юрьевскому району, сегодня я хочу отдельно сказать спасибо Царичанскому району, и у нас еще остается три района. Думаю, что до конца года мы эту работу осилим, выполним, и будет о чем отчитаться. Общая площадь Национального природного парка составляет порядка 42 тысяч гектар, и в области на сегодня уже 178 объектов природозаповедного фонда, общей площадью 93,6 тысяч гектар, что составляет почти 3% от общей территории области. По природоохранным программам, я уже говорил о областной комплексной экологической программе, участникам которая являются 25 основных загрязнителей. Мы подвели итоги полугодия. За полгода в рамках этой программы уже... Основными предприятиями-загрязнителями потрачено более 1 миллиарда гривен собственных средств на собственную экологизацию. Они модернизируют свое производство для того, чтобы меньше выбрасывать в первую очередь в атмосферный воздух, потому что это самая большая проблема Днепропетровской области с точки зрения охраны окружающей среды. Что это за предприятие? Это и арселормитл кривой рог и Никопольский ферросплавный завод, и Днепровский медкомбинат в городе Каменское. Здесь хочу отдельно остановиться, потому что Днепровский медкомбинат уже на сегодняшний день потратил почти 600 миллионов гривен на реализацию мероприятия по модернизации своего доменного производства, доменного цеха. Соответственно, такая модернизация позволяет снизить использование кокса на 370 тысяч тонн в год и уменьшить потребление природного газа на 1,2 миллиона кубических метров. Соответственно, выбросы по городу по городу Каменская суммарно э, снизятся порядка около 3%. Э, кроме того, выбросы снизятся не только от самого Днепровского медкомбината, но и от коксахимов, которые изготавливают сырье для э, производства чугуна для э, предприятия. Все эти мероприятия проводятся в рамках новой комплексной экологической программы. Она рассчитана до 2025 года. Реализуется она в два этапа, каждый из них по пять лет. Общая сумма инвестиций по реализации этой программы составляет более 30 миллиардов гривен за 10 лет. Из них полтора миллиарда государственный бюджет, полтора миллиарда областной бюджет и 26 миллиардов это собственные средства предприятий. Почему именно 25 предприятий? Потому что эти 25 предприятий наносят 96% экологического ущерба Днепропетровской области. Ожидаем, что выполнение программы позволит снизить выбросы в атмосферный воздух на 30% через 10 лет и на 40% уменьшить количество загрязняющих веществ, сбрасываемых в водные объекты. При этом эти показатели снижения будут без учета падения производства. То есть базовым показателем по выпуску товарной продукции в программе взят 2013 год, когда у нас был пик производства. Поэтому переходим к устойчивому развитию, к рациональному прадопользованию, к поднятию экономики, соответственно, и снижению экологического ущерба на территории. В первом полугодии 2016 года область перевыполнила план по экологическому налогу. Мы получили на 65 миллионов гривен экологического налога больше. 26,6 миллионов гривен поступило в областной бюджет, более 30 миллионов, 38 миллионов гривен в бюджеты городов и районов. Всего за первое полугодие регион собрал 299 миллионов гривен экологического налога. Дополнительные деньги мы направим на реализацию новых природоохранных мероприятий. На сумму более 10 миллионов гривен мы уже подали предложение в областной совет на рассмотрение. Это и расчистка или восстановление гидрологического режима речки Мокрая Сура, речки Кельчень, речки Ингулец в Широковском районе и речки Заплавка в Магдалиновском районе и многие другие. Также мы завершили разработку проекта по восстановлению биологического режима в верхней части Днепровского водохранилища, то есть речка Днепр, которая течет по Днепропетровской области, она разбита условно там на три зоны: верхняя часть, средняя, нижняя. По верхней части у нас уже есть проект по восстановлению экобаланса, скажем так. Экобаланс будет восстанавливаться за счет зарыбления, потому что на сегодняшний день установлено, что малое количество рыбы приводит к неудовлетворительному состоянию вообще реки. Установлено, что нам нужно зарыбить верхнюю часть Днепровского водохранилища. Специалисты посчитали, что для этого нужно почти 9 миллионов единиц мальков. Но это в течение 10 лет до конца действия программы. Что это за рыба? Это толстолоб, белый амур, короб, сом, щука и линь. вся эта рыба будет запускаться в правильных пропорциях, с учетом научного подхода, с учетом многолетних изысканий, многолетнего опыта ученых. Эти виды рыб питаются фитопланктоном, то есть водорослями, и тем самым происходит фильтрация воды. В этом году мы уже закупаем 1 и 2 миллиона единиц малька до конца этого года и, буквально, я думаю, октябрь-ноябрь в последние месяцы, когда это возможно, произойдет зарыбление. В 2017 году мы планируем запустить полтора миллиона единиц мальков, в 2018 – 1,8, в 2021 – 1,3 миллиона, в 2022 – 1,8 миллиона, в 2025 – 1,3 миллиона. Также будем, согласно этого проекта, обустраивать места для нереста, то есть так называемые гнезда нерестилища. Продолжаем модернизировать экологический сайт в ЮА на сегодняшний день там доступно уже 350 точек. Работа не останавливается. Мониторить состояние атмосферного воздуха помогают уже не только посты гидрометцентра, которые нам передают данные, но и стационарные посты, которые являются в собственности крупных предприятий загрязнителей. Мы подписали со всеми загрязнителями регламенты. Они нам дали добро на публикование этих данных. Все 25 загрязнителей. Кроме того, из них уже двое подписали с нами регламенты на передачу информации по сбросам воды в водные объекты. В ближайшее время эта информация тоже появится на сайте. С прохождением какого-то времени мы увидим с вами динамику, кто сбрасывает больше, кто сбрасывает меньше, у кого показатели улучшаются. Также в перспективе на сайте будет размещена карта свалок, которые мы уже понимаем, где они находятся. Еще раз повторюсь, их более 400 сегодня в области. Но тем не менее я уверен в том, что с реализацией стратегии обращения с твердыми бытовыми отходами мы будем отчитываться постоянно о уменьшении этих свалок, то есть эти точки просто будут пропадать. Также будет информация об экопарках, пляжах, пунктах приема стекла, макулатуры, пластика, батарея, ртутных ламп, что сегодня актуально и всех волнует и так далее. И также сегодня мы вместе с разработчиками работаем над виртуальными экскурсиями на основные предприятия загрязнителей. Так называемый промышленный туризм. Уже пять предприятий дали добро на доступ соответствующего оборудования квадрокоптеров и так далее, чтобы все это провести съемки. Работаем. Точки будут появляться по мере съемок, то есть не все сразу, а как как отсняли, так разместили. Посмотреть это можно будет с помощью vr бокс оборудования в которое вставляется смартфон, заходится на сайт, ну и дальше уже гуляем. У меня все спасибо. Вопросы? Скажите, пожалуйста, вы 100% знаете о вот этом острове, который намыт, ну, в частности, бумагой, фабрикой. Его 100% видно уже на Google Maps, его уже нанесли. Какая судьба этого острова? И есть ли шансы благодаря вот этой биомиллиорации, о которой вы говорили, вообще этот остров, ну, так скажем, растворить? Смотрите, отвечаю вам прямо, что биомиллиорация в данной ситуации не поможет. Здесь надо провести комплекс гидротехнических работ. Соответствующие переговоры уже были проведены, в том числе и с той же бумажной фабрикой, тем более вы знаете, что по сути экологический ущерб, он, скажем так, посчитан в отношении того юридического лица, который на сегодняшний день не существует. Но, тем не менее, новый инвестор, он понимает, что э, есть такая проблемная ситуация. Во-первых, там сейчас ведется полная реконструкция, потому что наша задача не просто сейчас взять быстро убрать остров, а убрать причины этого острова, правильно? Соответственно, там ведется реконструкция, там четко понятен план э, модернизации оборудования. Уже сегодня... Качество воды, которое сбрасывается с этого коллектора, оно уже в десятки раз улучшилось. То есть целлюлозы там нет уже в химическом составе сбрасываемых вод. И после того, как это будет реализовано, мы уже приступим к тому, чтобы наводить порядок именно на водоеме. Потому что тоже ресурс, он не безграничный на самом деле. Да, и если что-то можно сделать за бюджет, это можно сделать быстро. Если в некоторых случаях бюджет не всегда помогает, то надо искать способы решения этого вопроса. Поэтому уверен, что этот вопрос будет решен. Вот говорю, что вначале убираем причину. Скажите, пожалуйста, вот парк Арельский, да, вот сколько необходимо времени для того, чтобы закончить все работы? Я вам скажу по-другому. Все вот эти работы начаты были еще в 2001 году. Но благодаря определенному саботажу этого процесса со стороны, в том числе, местного населения, этот процесс был остановлен. Материалы стали неактуальными, то есть много что поменялось. Мы взяли за этот проект, и я вам хочу сказать, что мы за полтора года сделали больше, чем было сделано за предыдущие 10 лет, за полтора года. Что касается, что нужно сделать? Нужно просто сейчас получить согласование районных государственных администраций, а все документы, которые подаются на Киев, уже нашими сотрудниками совместно с Министерством экологии отработан пакет документов. Там уже нет никаких замечаний. Наша задача сейчас согласованные цифры вписать в соответствующие документы и отправить, может быть курьерская почта, может быть кого-то на поезд посадить, чтобы быстрее было и отвезти. Все. Поэтому дальше Министерство экологии готовит подание на. Адми администрацию президента и подписывается указ, парк создается. Но надо не забывать о том, что Национальный природный парк это своего рода юридическое лицо, это как государственное предприятие становится, оно получает финансирование из государственного бюджета. То есть мы в область привлечем еще дополнительные средства, на, в том числе на природоохранные мероприятия. И Указ президента, это я вам скажу только, наверное, половина пути, Потому что потом нужно будет провести конкурс на директора парка, организационные вопросы решить, провести отбор земельных участков и так далее. Поэтому четкий план у нас есть, он у нас понятен. То, что мы идем вперед и понимаем, как это делать, я считаю, что это уже результат. Пока срывов никаких нет. Подскажите, пожалуйста, вот в осенью да, будет выпуск, правильно? Как вы будете контролировать? они все-таки там 0 лет 5 хотя бы побыли, пожили, полили эти подросли, чуть-чуть очистили. Меня интересуют браконьеры. Каким образом ну, это все будет контролироваться? Потому что у рыбоинспекции нет ни лодов, ну ни средств, ни людей. Ни... На самом деле фраза есть или нет это очень такая риторическая фраза, потому что при желании все сразу появится. А у нас есть понимание, что у них должно появиться желание. Что касается браконьеров, то. Если мы говорим о классическом браконьерстве, которое происходит с сетями, скажем так, с мелкой ячеей, да, потому что у промысловика у него ячея крупная, у браконьера ячея мелкая, он выбирает более мелкую рыбу, там килограмм, и может, ну, в районе килограмма минимальная, которая попадается. Малек, который будет запущен, это будет порядка 100-150 грамм малек, он в течение полутора лет будет расти до объема 700 грамм, килограмм и так далее. Поэтому в ближайший год-полтора этому мальку ничего не грозит, а когда его появится достаточное количество, и он уже адаптируется в водоеме, его уже будет достаточно сложно поймать. Но опять же, все эти процессы — это научные изыскания опытных людей, которые положили половину своей жизни на то, чтобы понимать, как э, организовывать эти процессы. Соответственно, они были подключены, и я уверен, что у нас все получится. Впоследствии, я думаю, что за полтора года пройдет реформа, в том числе рыбинспекции, и мы будем немножко по-другому понимать. Отдельно хочу сказать, что верхняя часть водохранилища – это район речки Днепр в районе Днепровско-Арельского заповедника. И на сегодняшний день очень такая большая положительная активность патрульной полиции, которая сегодня на лодках катается как раз в верхней части Днепра, в районе Неправскорельского. И ну, на самом деле там контроль очень серьезный со стороны полиции. И я не думаю, что э, там кто-то проскользнет с какой-то лодкой, с какой-то сеткой. Потому что полицейские катаются, они понимают, что такое сетка, что с ним надо делать. И если там вообще на территории заповедника появляется какая-то несанкционированная лодка, да, которая там плавает, это уже нарушение законодательства. И полиция, даже я знаю несколько обращений, которые поступали, и там и, благодарные, и благодарственные письма разные поступали, что они действительно патрулируют этот участок. Поэтому я думаю, что наша рыба там в безопасности.